Ну, Арсен Сергеевич, о эпидемиологической ситуации на данный момент. На данный момент хочу сказать, что она официально пока без изменений. У нас также 7 официально подтвержденных больных. Вместе с тем хочу сказать, что за субботу, воскресенье, понедельник у нас 5 положительных предварительных анализов здесь по Якутску было отобрано. И они сегодня все находятся в Новосибирске на подтверждении. Поэтому мы ожидаем, что в случае их подтверждения число больных у нас увеличится до 12 человек, вот это включая вчерашний день. Все они, кроме одного случая, связаны как раз вот со следом Ятека, вот так мы его сейчас называем, так. И в принципе это как раз из того круга лиц, который был выделен как раз вот как круг близких контактов первого заболевшего. Все они находились в обсерваторе, поэтому тут говорить о том, какой-то утечке и так далее здесь нельзя. Что касается вот случая с девушкой, прилетевшей из Америки, она, еще раз говорю, проявила сознательность, сразу самоизолировалась и сообщила, поэтому вот опять же и она, и те, кто летел с ней, они все установлены, анализы проведены на сегодняшний день, все анализы, которые есть у нас, они показывают отрицательный результат, но вот по ней был положительный, ждем подтверждения теперь из Новосибирска. Еще раз хочу подчеркнуть, коллеги, что сейчас ситуация напряженная, так, но она под контролем. Еще раз говорю, мы работаем строго именно по тому алгоритму, который был у нас установлен, по тому кругу лиц, который у нас есть вокруг как раз первого установленного больного. Далее я хочу сказать, что сегодня я принял непростое решение. Мною подписан указ в целях защиты старшего нашего поколения, которое наиболее подвержено влиянию коронавирусной инфекции. Я подписал указ о введении завтрашнего дня для населения города Якутска и городского округа Жатай, для населения свыше 65 лет возрастом, режима самоизоляции до момента окончания карантинных наших мероприятий. Вот. Он, я думаю, будет воспринят с пониманием, потому что, конечно же, еще раз говорю, мы должны в обязательном порядке сохранять здоровье нашего старшего поколения, которое очень много сделало для того, чтобы мы сегодня жили в нашей стране, и сегодня требуется от нас забота о них. Поэтому я призываю и жителей заботиться о своих старших, заботиться о своих соседях одиноких, если такие есть, так. И, конечно же, волонтеры и социальные службы будут принимать все меры для того, чтобы обеспечить их лекарствами, обеспечить их продуктами. Мною также дано поручение по пенсионному фонду отработать так, чтобы пенсии доставлялись уже бесконтактно, так, не для так, чтобы люди не приходили сами в пенсионные фонды. Будут приниматься и другие решения, в том числе я прописал в указе о выплате единовременной разовой помощи в 4000 рублей для лиц вот старшего поколения в городе Якутске и Жатае, 2000 рублей вот после начала режима самоизоляции и 2000 рублей после окончания режима самоизоляции, если они его нормально соблюдали. Также мы сейчас готовим ряд мероприятий с городом Якутском в части ограничения работы точек общепита, которые расположены в торговых центрах. Они, к сожалению, до сегодня дня все-таки служат местом притяжения вот, младшего поколения. Вот, достаточно большое там вот, появляются такие слухи о том, что вот там дети собираются, оттуда может болезнь распространиться, поэтому я сегодня предложил все-таки ограничения именно в фудкортах, в торговых центрах тоже сделать. Кроме того, сегодня мы до конца дня проведем совещание, в том числе с теми руководителями, которые у нас находятся на удаленном доступе, и примем решение по поддержке малого бизнеса, потому что, хотя мы должны поддерживать в целом весь бизнес, всю экономику республики, но сегодня малый бизнес нуждается в очень понятных, очень четких решениях, и я надеюсь, что до конца сегодняшнего дня так мы эти решения уже примем. Спасибо.